Вот самый сложный и самый страшный момент это был момент ранения, потому что я думал, что, то есть мне оторвало полностью ноги, потому что в момент ранения я вообще не мог двигаться, я просто, то есть меня перекрутило в воздухе, когда осколок попал в меня, то есть насколько был сильный удар, и, то есть я упал, лежу на земле, и я двигать мог только одной правой рукой, все. Ниже груди я не чувствовал. Я думал, что меня то есть разорвало. Легкодух Виктор, кадровый офицер, старший лейтенант 25-й отдельной Днепропетровской воздушно-десантной бригады. Но уже в запасе. По состоянию здоровья. В АТО я был с самого начала конфликта на Востоке с 1 марта 2014 года. Ранение я получил при зачистке города Ждановка, это Донецкая область. Я был в разведдозоре бригады и получил ранение при минометном обстреле. Осколок попал мне в позвоночник. Это было 16 августа 2014 года. Я сказал своим бойцам, чтобы ну, погрузили меня и отвезли чтобы мне первую помощь дали. Ранение у меня было в грудной отдел Т3, то есть в третий позвонок грудной. Вот, осколок там был, но там был перелом, но спиной мозг целый у меня. Вот, то есть проводимость у меня есть полностью. Хотел выразить свою благодарность это народному проекту который э, помог мне э, попасть э, то есть в эту клинику э, вот и огромная огромную благодарность это э, людям э, волонтерам